Ребенок постоянно болеет, он и будет болеть, пока вы не восстановите микрофлору кишечника. Для этого идеально подходит вот такой вот эльбифит, живые бифидолактобактерии. Первые недели вы пьете по одной капсуле, далее делаете еще 2 недели йогурты, принимаете очищающий фитосорбент, он очищающий, и в то же время там полезная микрофлора для вот этих бактерий, для размножения. И еще принимаете топивишку для микрофлоры кишечника. Идеально, конечно, еще омегу-3 и витамин D3. Если вам интересно более подробнее, пишите мне, я отвечу.